Где-то год назад, я помню, было видео, называлось «Белое безмолвие», все было в снегу. Это у нас будет ледяное безмолвие, плюс ветер, холод, мороз. Вода, давай там солнышко. Как обычно, экстремальные прогулки. Красиво все-таки. Всем привет, привет. Я даже не знаю, как стать. Тут солнце. Так лучше. Айфельский залив. Вот я ветер в спину хоть. Вообще прогулка давно намечалась у меня, но как-то все не доходил я. А теперь вот все-таки собрался. С мужеством и дошел. Потому что и, в общем-то, радуюсь. Классно. Вдобавок ко всему я еще курить бросаю, поэтому это очень полезно мне. Так что вот такая прогулка по льду. Сейчас пойду на Таровке. Там надо выйти будет на разлив, еще с тем, что на разливе творится, может на лыжах покататься. А судя по этому льду, тут на коньках надо. Все, всем пока, всем счастливо. Вообще для себя сниму, чтобы потом посмотреть летом. Все, давайте пока. Еще один. Ветер тоже сильный, северный, аж задувает. Кататься на лыжах не удастся.